Тебе слава воссылаю, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Господу помолимся. Господи, Боже сил, Боже спасения нашего, приди милости на смерть рабы Твоя, слыши, помилуй нас. Всего брани, хотящие, ополчившиеся на Святую Русь, чаще разделите и погубите единый народ и я. Восстание, Боже, помощь людям Твоим, подавшим нам силой Твоей победу, благодатью Твоей власти, поддержащей ко всякому благу наставим, мудрость обогати. Воины и все защитники Отечества нашего, заплетных утверди, крепость духов не спасли, от смерти раны приди не сохрани. Лишенные кровью знания сущие в дома веди, молчащие на питание, дугущие стражащие укрепи, исцели, смятение печали сущим, надежду благую, утешение подашь, исполни нас я же в тебя, веры, надежды, любви, восстания, паки во всех странах, святой Руси мир, единомыслие, друг к другу любовное, в людях твоих, якода единые мусты, единым сердцем, исповедуемся тебе, единому Богу в Троице, славим, дабы все заступление, победа и спасение уповающим на тебя, тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веку.